Всем привет, с вами Саша Кашинин и Яра Кашинин, и вы на канале Санек Иванов. Привет. Яра, поздоровайся. Привет. И Ярик отмахивается от комаров. Ну ладно, давайте снимать. И у нас игрушки Свинка Пеппа из Киндера Сюрприза. Вот они. Это Джордж динозавр. А это грязный Джордж. Так, Яра, давай играть. Там же у нас есть машинка ход. Давайте, начнем. Давайте попрыгаем в грязи. Кажется, все-таки хорошо сидеть в грязи. Эй, зачем ты валяешься в грязи? Ведь ты весь испачкаешься. Нет, я не испачкаюсь. Мне нравится прыгать в грязи. Ну смотри, если тебя мама будет ругать. Очень хорошо. Подставка валяется, блин, потерять то хотите. Ты не плачь. Ладно, я не буду плакать. Так. Кого подвести? И меня. Так, давайте меня подвестите, пожалуйста. Поехали. Я сама Выходим. Уху. И мы на природе. Да, мы на природе. До свидания. До свидания. Я Радуга. То есть меня зовут Радуга. Ну да, меня зовут Радуга, потому что я радужная. И сегодня мы будем снимать. И сегодня мы будем играть. Ладно, я буду вам мешать. Ой. Давайте меня лошадка поднимет. Хорошо, у меня ведь есть крылья. Давай. Вау, как здесь высоко. И вы не боитесь здесь летать? Нет, не боимся. Мы же лошадки, мы привыкли. У нас есть крылья. Ну да, точно. А вот ты можешь меня отвезти вон туда? Вон туда. Хорошо. Ух ты! Вау! А что это за трещины? Ребята, что это за трещины, я вам сейчас объясню. Когда идет дождь, здесь появляется грязь. А когда здесь ездят машины, они протаривают землю. Вот поэтому появляются здесь такие трещинки. Ух ты! Динозавр. Джордж, давай посмотрим, что дальше. Давай. Так, полетели. Смотри, Джордж. Вон, видишь вот эти палочки? Да. Знаешь, почему они валяются? Потому что кто-то их срубил. Вот они там валяются. Как их можно срубить? Они берут пилу и пилят их. Потом бросают сюда. Ух ты! Яра, сюда иди. А что это там такое красненькое? Это закат. Ребята, закат появляется тогда, когда уже наступает вечер. И этот закат, это солнце. Только оно уже спряталось. И оно там светит. И поэтому оно красное. Оно так везде, во всех странах. Даже вообще в другой стране. Уху! Так, ладно, мы полетели. Джордж. Не умеешь ты летать, Джордж? Полетели сюда. Так, все. Джордж, путешествие по природе закончилось. Итак, сейчас мы слетаем за Джорджем другим, который копается в грязи. И мы с вами попрощаемся. Полетели. Иди сюда, Джордж. Давай я тебя поднесу.
Ой. Спасибо. Ну, не за что, Джордж. Ты же еще маленький. И вообще, свинки не умеют летать. Давайте встанем в ряд, чтобы все вместе посмотреть на закат. Давайте. Хи-хи-хи. Ой. Так. Вот. Все смотрят на закат. Скоро пойдет. Да, закат скоро уйдет, и наступит просто вечер. Но ничего. Ночь. Всем пока. С вами был Яра. Скажи всем до свидания. Всем до свидания. И я. Всем пока. Всем удачи. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки. Всем пока.